Спасибо Ты ...что происходило. Вы предложили поучаствовать в качестве статиста Представьтесь, пожалуйста. Вы скажете, на каком расстоянии ему остановиться? Да. Ну, она, я стоял на 200 километров, она уже, она уже далеко. ...этот мобильный...

Вышел так, вот, вот, Потом обратно. когда падала, вот она падает, падает и вот так меня рукой бьет и царапает лицо. Я беру эту бутылку, она еще шевелилась. Я бью, бутылка ей по голове. Я беру эту палку, ну, поднимаю обратно черенок и добил ее пару раз еще. Так, по Какой голове. цель? Уже как бы, ну, не, не, знал, она живая или нет. но ну, уже вроде бы не дышала. Ударил ее бутылку с первого раза, потом пару раз ударил по голове. Сколько раз? раза три, ну, четыре-пять ударил по голове. Я думал, что ну, человек уже не, не живой. Потом взял за руку ее, вот так, за руку, и кинул он на бок. Вот так. на боку, да. поставил... То есть вы положили ее и вернули за телефоном? Да. Или? Это я взял телефон, поставил за ней тормоз. Взял ее за руку. Я не помню, какой руке типа, то было кольцо. Или направо, на или не было. Снял ее кольцо. Поставил в карман. Она, она, здесь вот и лежала. поломанные вот. сильно кусты. Такое. И я видел... Вчера как это было? Как... А, нет, она еще тапочки потеряла. Я взял... Сперва я выкинул этот теленок. Вот. Ты покажешь откуда? Ну все, хорошо. Я не думал это сперва делать. И, ну, чтобы убивать, не хотел ее вообще. И потом мне что-то нашла на нее. Не оставалось выбора. Это моя знакомая была. Я ее знал давно, но ну, со школы еще. Конфликты были ранее? С детства такая была. Что вы с ней сделали? Каким образом вы ее убили? Ударил по голове. Чем? Дрином. Чем? От лопаты дрын был. Сколько раз? Раза 4-5. Там была бутылка? Я же не разбил бутылку в голову. Бутылку где взяли? Она В рамках проведенных оперативно-розыскных мероприятий по горячим следам было раскрыто очередное убийство, совершенное на территории Малиновского района города Одессы. Благодаря слаженным действиям сотрудников полиции, прокуратуры Одесской области задержан злоумышленник, который уже сознался в совершении убийства и попытке изнасилования девушки. В настоящее время открыто уголовное производство по статье 115. Преступник задержан в порядке статьи 208 уголовного процессуального кодекса. Проводятся необходимые следственные оперативные действия по сбору всех доказательств по указанному факту.